Салам алейкум. Алейкум. Что он тут делал? Отвечай. Зачем он сюда приходил? Что ему было нужно? Отвечай, что делал Батрак в моем доме? Я тебя спрашиваю. Что делал Батрак в такое позднее время в моем доме? А? Я с тобой разговариваю. Почему молчишь? Что делал Батрак в моем доме? Отвечай, что ему здесь было нужно? Как что? Ты разве не догадываешься? Отвечай на вопрос. Зачем он приходил? Что ему здесь было нужно? Что делал? Честной женщине стыдно об этом говорить. Что? Что ты сказала? Клянусь Аллахом. Он вошел, увидел, что я одна, как набросится и давай обнимать меня своими ручищами, а ручище... Замолчи! Думаешь, это все? Замолчи, замолчи! Так знай. Не только я, и Зиба в него влюблена. Зиба? Да он же джигит. Где эта стерва? Где эта стерва? Что с тобой, брат? Что случилось? Я опозорен, брат. Пока вы здесь беседовали, твой жалкий Батрак позволил себе такое. Что он сделал? Будь он трижды проклят, этот негодяй. Он обесчестил всю нашу семью. Кто посмел? Керим. Чем терпеть такой позор? Пусть у меня не будет племянницы. Нет! Стой! Только кровь смоет позор, павший на наши головы. Что ты как баба орешь? Меня слушай. Нет! Пока я не разделаюсь с этим блудливым щенком, не буду тебя слушать. Не скули! Не скули! Не скули! Что тебе? Сгоряча не наделай глупостей, гнев шагает впереди ума. Убью негодяя. Брат, слово старшего в семье закон. Кровью он заплатит за мой позор, хочешь ты или нет. Постой, отец! Что ты делаешь? Что ты делаешь? О, Аллах! Халтач, ты видишь, что творится? Скажи, что все это неправда. Не скули! Оставь меня! Не с места. Застрелю. Почему же? Он же мужчина. Пусть защищает свою честь. Не надо. Остановись. Уйди. Не с места.
не с места. Нет, брат. Мы не можем стерпеть позор. Пойми, Неаскули, сейчас не время о мести думать. Надо спасать свое добро. И потом, каждый батрак у нас на счету. Керим нам нужен, пока мы не окажемся на той стороне. Все, идите к себе в кибитку. Хорошо. Пусть не время, но все равно рано или поздно за свой позор я отомщу. Ой, что за несчастье свалилось на нашу голову. Ох, Коля, бедный Неаскули, что теперь будет? Сам Всевышний отвернулся от нас, чем мы его прогневали. Ну что? Как они там? Что я натворил? О, любую жертву принесу, чтобы только все уладилось. Я благодарен Всевышнему, что он свел наши пути. Но очень жаль то, что вы не оценены по достоинству. Такие головы в нашей стране правят миром. Я лишний раз убедился в том, что я обязан в целости и сохранности переправить вас на ту сторону от Иньяз-Бай. Благодарю вас. Благодарю. Но вот один вопрос меня беспокоит, Бай-ага. Говорите. Границы хорошо охраняются. Могут быть стычки с пограничниками. А чем все кончится, один Аллах ведает. Нас тоже это беспокоит. Поэтому я и говорю. Не лучше ли нам двигаться налегке? Я не оставлю большевикам даже старой Кошмы. И правильно, Бай-ага. И так они отняли у вас многое. Поэтому, может, часть богатства спрятать здесь? Золото, серебро, драгоценности вы уложите в кувшины и заройте поглубже. Потом в удобный момент нам спокойно переправят. Таково мнение и нашего человека в ГПУ, Бай-ага. Ну как? Все оставить, а самому уйти? Начинайте. Товарищи, слово предоставляется председателю аул-совета Батыру. Дорогие люди моего аула, товарищи колхозники, сегодня вы в первый раз празднуете свою трудовую победу. Впервые вы сегодня пожинаете плоды своего труда. И впервые не чувствуете на своих плечах тяжесть байского гнета. Хорошо сказал, молодец.
Вы сегодня свободный народ, избравший светлый путь. Дорогие люди моего аула, я рад за вас. И нет предела этой радости. Да здравствует власть советов, приведшая нас к этому дню! Товарищи, этот граммофон подарил мне мой друг Сергей, отдавший жизнь за наше счастье. Так пусть в этот день его музыка начнет наш праздник. У них нет настоящих певцов. Поэтому играет железо. Ты что, тоже решил погулять на празднике? Нет. Атанья Сага сказал скорее гнать отары границы. Ну что же, раз так, выполняй, что сказано. А потом я тебя отблагодарю. Ладно, я пойду. До свидания. Что вы сказали? Я говорю, молодцы ребята. Хороший той устроили. Ты не закончил? Нет еще. Сергей Николаевич, можно к вам? Ребята, заходите. Сергей Николаевич, мы вам чайку принесли. О, вот за это спасибо. А вы почему не идете к нам на той? У вас, по-моему, и без нас все прекрасно получается. Ничего, сейчас закончим и придем к вам. Да? Угу. Ну ладно. Да, ой, чуть не забыла. Папа же просил записку передать. Да? Да. Вот. Вы садитесь пока, ребята. Спасибо. Хорошо. Я отцу потом напишу ответ. Перед отъездом зайдите ко мне. Вы когда едете? Сегодня, после тоя. Прямо сегодня? Да. А что? Через 2 дня. Я тоже еду в Пески. Может, поедем вместе? Нет, я не могу. Папа же там один. Наташенька? Да. Не забудьте зайти за ответом. Да, я зайду, Сергей Николаевич. Сергей Николаевич, а кто ее отец? Геолог Макаров, старый большевик. Их экспедиция работает недалеко от байских пастбищ. И вот он сообщает, что заметил поспешное передвижение байских отар к границе. А если учесть, что баям уже удалось перегнать через границу несколько караванов с богатством, то не напрашивается ли мысль,
что эти действия взаимосвязаны и целенаправлены. Над этим стоит подумать. Вот что. Нужно поставить об этом в известность Батыра, Мердана и всех активистов. Все мы это сделаем. Но меня беспокоит другое, Сергей Николаевич. Что же? Оказывается, Батыр и Мердан родственники. Родственники? Да. Ну и что? Как ну и что? Один председатель аулсовета, а другой председатель колхоза. Нет ли тут чего не случайного, Сергей Николаевич? Ну а что здесь может быть такого не случайного? Неужели не понимаете? Раньше Бай со своими родственниками правил всем аулом. Опять получается? Родственники. Как бы люди все это не так истолковали, Сергей Николаевич. Да. Это говорит заместитель начальника ОГПУ. Наша цель заключается в том, чтобы все люди жили как родственники. Чтобы весь колхоз жил так, как одна семья. Чиры, друг, ну что ты как падишах идешь? Нам же нужно через 3 дня быть на приграничных пастбищах. Конечно. Я понимаю, ты спешишь к себе. Но бараны не верблюды, нельзя их так гнать. Я же сказал, Байга велел. Байбо! Неужели сам Бай мечтает о вашей встрече? Ну, знаешь, проси прощения. Постой, постой. Кажется, кто-то кричит. Люди! Слышишь? А вы не басмачи? Нет. Мы чебаны. Да. Я из геологической партии. Заблудилась. Это далеко отсюда. До темна туда не добраться. Потерпите до завтра. Утром дадим вам верблюда, он довезет вас до места. А меня Наташа зовут. Я медсестра. Ах, вот откуда я вас знаю. Вы были на колхозном тое. Да. С Мерданом. А вы его знаете? Конечно. Он же из нашего аула. Пейте чай. Ой, нет, спасибо. Я уже напилась. Вы меня извините, что я вам столько хлопот доставила. Да ну что вы говорите? Какие хлопоты? Наоборот, человек, заблудившийся в пустыне, радость для чебана. Так что заблуждайтесь почаще. Не скули. Что, не пьешь чай? Спасибо. Я поеду. Молодцы, друзья. Я порадую брата, что вы раньше всех пригоните отару в назначенное место. Неяскули, пожалуйста, передай это Неязбаю, что я хочу получить расчет и вернуться домой. Почему вдруг? Керим только что из аула. Принес просьбу жены. Они меня ждут. Чары. Отойдем в сторону. Мне надо кое-что сказать тебе. Я сейчас. Чары. Ты все Керим, мой друг. Не верь ему. Когда ты тут отары пасешь, Аллах свидетель, он в твою юрту не как друг приходит,
Я бы и сам этому не поверил. Но люди говорить зря не станут. Врешь, сукин сын. Аллах свидетель. Он опозорил твою честь. Все об этом говорят. Весь аул над тобой смеется. Ну что ж, ты свое дело сделал. Сгинь. Керим. Да, Чире. Иди сюда. Что тебе, Чире? Вынимай нож. Это зачем? Будем драться. Я убью тебя. Ты что говоришь, друг? Я тоже считал тебя другом. Но ты оказался подлецом. И я убью тебя. Слушай, друг Чире, я не боюсь смерти. Но объясни, за что. Ребята. Да вы что, всерьез? Здравствуйте. Здравствуйте. Куда? Куда путь держишь? Красавица? Да я вчера заблудилась. Встретила, к счастью, чабанов. Они мне верблюда дали. А теперь иду к отцу. Он у меня геолог, а я медсестра. А вы? А вы кто? Я? Блуждающий ветер в пустыне, красавица. Вы что, уже из лихих? Да, самый лихой. А может, вы и басмач? Да, а разве не похож? Ну, скажете. А почему вы все время глаз трете? Так, болит. Песок попал. Вылечи меня, пожалуйста, если ты врач. Я хорошо отблагодарю тебя. Ну, как же я вас вылечу? Я и руки разжать боюсь. А вы можете его посадить? Я? Можно попробовать. Вот и все. А теперь давай мне глаз лечить. Сначала надо посмотреть, товарищ басмач, а потом лечить. Подойдите сюда. Давай. Смотри, смотри. Такой глаз в мире не увидишь. Что вы делаете? А что? Ничего.
Уберите руку. Ну зачем, красавица? Кому сказал, уберите руку? Ну, что ты, красавица? Не сердись. Улыбнись. Улыбнись. Тебе улыбка идет. Ты улыбнись, красавица. Я тебя не обижу, красавица. Уйдите! Уйдите! Не смейте! Помогите! Ой! Гадина! Гадина! Стой! Стой! Что, девушка, этот негодяй пытался обесчестить тебя? Не плачь, не плачь. Шерли, догони его! Стой! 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 Мерзавец! Не плачь. Не плачь, девушка. Теперь он тебя не тронет. Мы поступим с этим подлецом, как должно по закону наших дедов. Езжай спокойно. Счастливого пути! Настоящие. Конечно. Посмотри. Правда настоящие? Нравится? Да. Возьми. Что вы, зачем? Не надо. Возьми на память, сынок. Возьми. Вот это да. Как же это так? Ишули, это Дутар от чистого сердца. Спасибо. Спасибо, что помогли Наташе. Спасибо. Не за что. А что делать с вашим верблюдом? А вы напоите его и отпустите. Как? Он у нас ученый, сам придет. До свидания. До свидания.
А ведь идут, вовсю тикают. Как говорится, не задерживай друга, чтобы он даром времени не терял. Я ухожу в аул. А может, ты передумаешь? Раньше я еще сомневался, а теперь твердо решил. А Тунияс сделает все для того, чтобы мы поссорились. Я от него уйду. Ты тоже, Керим. Хорошенько подумай. Ну что, друг? Будь здоров. До свидания! Вы вызывали Баега? Да, Керимджан. Как гласит пословица, объевшийся ишак лягает своего хозяина. Твой друг Чары предал меня. Да, решил он податься в колхоз, ему не позавидуешь. Хлебнет он там горе с этими большевиками. Аллах ему судья. Хватится потом, но уже поздно будет. Да, страшную судьбу нам готовят большевики, и чтобы спастись, мы должны уйти. Я что-то не понял, Баега. Мы должны уйти за горы. Куда? За границу? Да, сынок. Как не тяжело об этом думать, но другого выхода у нас нет. Я понимаю твою печаль, Керимджан. Но мы жили с тобой душа в душу, и хочу, чтобы ты всегда был рядом. Зиба, принеси нам чаю, доченька. Сейчас. Я всегда буду с вами, Баега. Благодарю, сынок. Молодец. Я и не сомневался. Да и много ли мне надо? Как говорится, на этом свете я пожил. А у тебя, сынок, все еще впереди. Вот, Аллах даст, переберемся на ту сторону, женю тебя. Куплю тебе белую кибитку. Да, вот что, Керимджан, ты поговори с чабанами. Скажи, пусть они отары мои не бросают. Хорошо, я с ними поговорю. Разрешите мне пойти попрощаться с матерью? Зачем же прощаться? Мы возьмем ее с собой. Спасибо. Спасибо, Баега. Папа? А? Керимджан, у меня одна просьба к тебе. Зайди в мастерскую ювелира. Я ему заказывал украшения для Зибы. Как же ее не порадовать?
Кто там? Это я, мама. Керим, заходи быстрее. Ты что? Тише, тише, они еще слышат твой голос. Они тебя всюду разыскивают. Как это могло случиться? Как ты мог пойти на такое? Ты о чем, мама? Как о чем? В ауле только и разговоров, что убили твоего друга Чары. Убили? Да, да, сынок. Чары убит? Говорят, что это сделал ты. Я Чары? Да, Керим. Кто говорит? Весь аул. Двое каких-то людей вчера ночью принесли его окровавленную одежду, себя не назвали. Сказали, Керим убил. Чары был для меня братом. Как я мог? Я же знала, что ты не можешь убить человека. Разве сердце матери могло ошибиться, сынок? А жена Топаши говорит, знаем мы таких. На языке дружба, а в сердце отрава. Родственники Чары грозятся кровавой расправой. Их вызывали в аулсовет. Предупредили, что строго накажут за самосуд. А Батыр сказал, Керим не мог убить, Чары убили другие, да? Я пойду к Айсалтан. Что ты? Тебе к ней нельзя. Ведь, говорят, ты спутался с ней, и все произошло из-за этого. Это все вранье. Я об этом Чары знал. А еще Батыр сказал, напрасно твой сын верит баям, они его обманут. Прямо не знаю, кого слушать. Послушай, сынок, а вдруг Атанияс бай не отдаст за тебя свою дочь, а? Я уверен, это дело рук большевиков. Так они поступают со всеми, кто не подчиняется их воле. Смерть Чары на их совести, а свалили все на тебя. А кто последует за Чары, ты или я, неизвестно. Держи ружье. Научись стрелять, это всегда пригодится. Аллах даст, благополучно переберемся за горы, тогда и подумаем, как отомстить большевикам за Чары. Да, Керим, они дорого заплатят за смерть Чары. Здравствуйте, Гелинеджи. Здравствуй, Керимджан, здравствуй. Как поживаете? Все хорошо, все хорошо. Ты что такой грустный? Да нет, ничего. Заходи, чай попьешь. Нет, спасибо. Я пойду. Да. Чуть не забыл. Атанияс ага украшения заказывал. Для кого? Для Зибы. Передайте ей. Сам ей отдай. Зиба! Ну что стоишь? Отдай же ей. Вы заказывали для Зибы украшения, вот он и принес. Возьми.
Ну-ка, давай посмотрим, какая ты у нас красивая будешь. Хорошо. Керим! А, Керим! Керим, иди сюда! Нам нужно поговорить с тобой! Стойте! Говорите оттуда, что вам нужно! Ты что, Керим? Мы к тебе как к другу! К другу? Которого хотите в тюрьму отправить? Если ты думаешь, что мы пришли тебя арестовать, то ошибаешься. Мы не верим ни одному слову, что говорят о тебе и чары. Мы пришли сообщить тебе, что вчера было собрание колхозников. Да отпусти ты свое ружье. Так вот, твоя мама, Газели Дже, вступила в колхоз. Она будет воспитывать детей. Но она опечалена, что ее сына нет рядом, что он до сих пор не может сделать правильный выбор. Керим, жизнь изменилась бесповоротно. Конечно, кое-кому это не нравится, вот они и стараются обмануть таких, как ты. А ведь твое место не здесь. Оно там, рядом с матерью. Рядом с аульчанами, которые строят новую жизнь. Мы пришли звать тебя в колхоз. Пойдем, Керим. Пока я не найду убийцу и не отомщу за чары, я никуда не пойду. Мы сообща быстрее найдем. Нет, я сам. Ну что ж, сам так сам. Только подумай хорошенько. Жаль, Керим.
Ты пришла. Сама пришла. Пришла наперекор всему. Ради меня. Я никогда не забуду это. Я всю жизнь буду беречь тебя. Вот они, голубчики. Идут ведь. Майор, возьмите второго. Начнем. В караване, майор, 3000 ковров, несколько тысяч курок каракуля. Как настроение баев? Неплохое. К массовому переходу границы у них все готово. Чтобы отвлечь большевиков от главного перехода, мы будем сжечь, нападать на колхозы, ликвидировать активистов. Ну что ж, майор, путь открыт. Караван вас ждет. Счастливого пути. До свидания, хан. До встречи там. До встречи. До встречи. Покажи, какой у тебя получился ответ? 73. Правильно. Здравствуйте. Здравствуйте. А во второй задаче? Здесь ошибка, надо писать... Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте, девушки. Можно за вашу парту сесть? Конечно. Как дела, Нурли? Спасибо. Здравствуйте, учитель. Здравствуйте. Здравствуйте. Что-то вас мало сегодня. Остальные еще работают? Смотрите, что тут. Расходитесь по домам. Стой! Не с места! Всех перестреляю! Красавец от них собрал. Интересно, чем вы тут занимаетесь? Тебя спрашивают, собачий сын! Эти люди учатся грамоте. Не кричите на нас! Грамоте учатся. С такими волосами я представляю, какой грамоте ты их научишь. Что ты делаешь? Что? Не смей! Ты грамоте учишься. Да, учусь грамоте великого Ленина. О том, как надо относиться к баям и басмачам. Догадываюсь, что не Коран изучаешь. Большевик? Я комсомолец. Все равно. Сделайте их похожими на мужчин. Вырвите у них волосы на голове. Так что, красавица, может, продолжим занятия? Пойдемте. Не позорь себя, Карабай, туркменки ведь неудобно. А с этим им, значит, удобно. Кто новой грамоте учится вместе с мужчинами по ночам, те не туркменки, успокой свою совесть, Аманхан. Злобный шакал. Как ты смеешь оскорблять женщин? Будь ты проклят! Учитель! Вырывайте все волосы у этого татарина. А то Батыр, этот вероотступник, взбаламутил здесь всех. Карабай-ага! Карабай-ага!
Батыр у себя в юрте. Приведите сюда. Он стреляет, у него оружие. Ах, вот как. Он мне дорого заплатит за смерть Каракоча, моего брата. Я его уничтожу. Пошли. Вот тебе. Получай, комсомолец. Эй, вы! Оставьте этого щенка! Все туда! Надо схватить Батыра! Большевика Батыра! Я обещаю сохранить вам жизнь! А если не поможете, то уничтожим всех до одного! Слышите меня, люди? Он убил меня! Убил меня! Что вы стоите? Стреляйте в него! Стреляйте! Нападайте на него! Схватите Батыра! Бандитам! Эй, Батыр! Лучше сдавайся! Нас тут много, ты окружен! Слышишь? Бросай оружие, иначе тебе конец! Мама. Эй, Батыр! И не стыдно тебе, мужику, прятаться за подолом матери? Скорее выходи, жалкий трус! Я тебе сам сейчас косички заплету! А ну выходи! Прикройте меня! Беги! Скорей, сюда, Батыр! Конечно, на границе неспокойно. Но, тем не менее, нам нужно обратить внимание на следующее. Я думаю, баи поняли бессмысленность своей затеи с переходом границы. И, наверное, готовят новую авантюру. Какую? Мне сказал один чебан, что баи решили теперь вредить нам здесь, на месте. И поэтому, Сергей Николаевич, нам тоже не мешало бы пересмотреть свои планы. Тревога! Тревога, товарищ! Что такое? Банда Карабая напала на наш колхоз. Вот видите,
Нам нужно основное внимание уделять не границе, а заботиться о своих тылах. Немедленно поднимайте отряд по тревоге и ведите его в колхоз. Есть поднять отряд и вести в колхоз. Батыр! Наши идут! Наши! Емиров с отрядом! Отступаем! За мной, джигиты! Дочка чайку бы. Угу. 145-й? Да. Сходи за водой и подай мне тутар. Пап, как ты много чая пьешь? Я сейчас. Ты чего? Ничего. Ты играй. Играй, пап. Наташа! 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 Товарищ командир, басмача поймал, в барханах прятался. Нет, нет, я не басмач, я не басмач, нет, нет, правда, я не басмач, нет. Ты кто? Я Чебан, Чебан я, правда. Ты видел, что здесь происходило? Да, я видел, я все видел, но я не басмач. Ну-ка, вставай. Рассказывай, что видел. Активисты пришли пересчитывать скот. И на них напали.
Такое творилось. Кровь, стрельба. Я испугался и убежал. А кто был среди активистов? Мирдан был. Да, Мирдан. Где он сейчас? Увели. На Аркаде его увели. Товарищ командир, Батыр едет. Я очень испугался, начальник. Но я правду говорю. Все как было. Приведите Батыра ко мне. Эй! А ну иди сюда. Ты видел своими глазами, что Мирдана увели? Да. Ну вот что. Скажешь, что он сам добровольно перешел к баям. Понял? Молодец. Иди. Здесь он. Вот. Пошли. Здравствуйте, товарищ Эмиров. Ну что, я вижу, вам не удалось настичь этих бандитов. Тут дела так разворачиваются, что мы их вряд ли когда-нибудь сумеем настичь. Я вас не понимаю. Не понимаешь? Мне кажется, Мирдан вам приходится родственником, не так ли? Ну, допустим. Нет, вы не уходите от вопроса. Он ваш родственник или не родственник? Да, ну при чем здесь это? А при том, что он оказался предателем. Что? Что за вздор вы говорите? Мне бы тоже хотелось думать, что это вздор. Но однако по его вине погибли люди. А где он сейчас? Где он сейчас? Он сделал свое черное дело и ушел с басмачами. И по вине твоего родственничка погибли люди. И мы знаем, что он не один тут орудует. И у него есть сообщники. Что вы этим хотите сказать? А то, что кончай этот балаган, Батыр. Сдай оружие. Ты арестован. Что? Я арестован? Да. Я должен сдать оружие? Не тебе ли, Эмиров? Не дури. У меня есть свидетели. Да-да, я своими глазами видел, как Мирдан с Карабаем орудовали. Еще он сказал, что его родственники с ним заодно. Нет. Не может быть. Это неправда, слышишь? Это неправда, Эмиров, это вздор. Перестань кричать. Перед тобой не колхозник, а заместитель начальника УГПУ. Именем советской власти ты арестован. Сдать оружие. Что? Как арестован? Произошло недоразумение, товарищи. Надеюсь, в этом скоро разберемся. Влейтесь в отряд Эмирова и соблюдайте воинскую дисциплину. Уведите его в город. Батырджан, как же так? Как же мы без тебя, а?